Всем привет, мои милые, дорогие, драгоценные друзья! Для вас очередной расклад «Ветер перемен». Скорпионы, февраль 22 года. Общий настрой месяца, карта Луна. Очень многие мечтают о творческом проекте, очень многие вынашивают какую-то идею, и вам подскажет интуиция, вот в каком направлении двигаться. Материнство и отцовство тоже, да. Но это творческий проект. Как бы вы не видите перспектив, но вы очень хотите начинать очень важное для себя, вот какое-то очень важное дело. Бесконечные возможности открываются. Возьму еще одну карту, хоть это и старший аркан, разрешение Вселенной. Еще один старший аркан. Вы просили, милые скорпионы, и вам дано будет от Вселенной разрешение на ваш путь, на вашу деятельность, на ваши достижения, на вашу реализацию. Вот видите, просят у Вселенной, дай мне возможность. И ключи даются. Эти два ключа вы можете смело брать и открывать перед собой перспективы. Открывать. Начинайте действовать, начинайте творить. В ваших руках все, вам интуиция подскажет. Вообще вот эта карта подтверждает воздействие вот этого старшего аркана Луна. Вы вынашиваете идею. Будьте честны прежде всего перед самими собой по карте Иерофант. И перед вами открываются все возможности. Будьте честны, будьте очень чувствительны к тому, что хочет ваша душа. И вы получите очень важный результат. Отношения. Трудно выстраиваемые отношения с партнерами, но вы знаете, вы заканчиваете, вы достигаете результата, вас слышат, тем не менее, и вы идете, вы отстаиваете свои интересы. Да, на вас вы очень ответственны, на вас возложили массу, не знаю, обязанностей, которые, возможно, кто-то другой мог бы сделать. А вы несете и это тоже. То есть очень большая загруженность. Вам нужно просто научиться говорить «нет». И выполнять непосредственно ту работу, которая действительно ваша. Идти к своей цели в любых отношениях. Но, вы знаете, ваша трудоспособность с вами. Как бы вы там не пытались кому-то что-то, вы никому ничего и не отдадите, вы очень ответственны. Вы доведете все до логического завершения, вы закончите эти проекты, вы доведете до конца. И смотрите, вот результат, карта колесница. То есть это ваш статус, не зря работали, не зря трудились. Это ваше развитие, это ваша известность, это оценка вас по достоинству. И главное теперь строить новые планы. И по десятке жезлов вам нужно строить новые планы. И не сомневаться в своих силах. Вы невероятно талантливы. И вас оценят по достоинству. И партнеры, и коллеги, и подписчики, и поклонники, и ваши потребители. Все будут очень ценить и дорожить тем, что они рядом с вами. Финансы. Еще один старший аркан. У вас прямо время перемен, но узлы зашли в ваш знак. Пришло время проявлять вот эту свою настойчивость и отстаивать свое право достигать своего собственного успеха. Вот не зря здесь вышла колесница, королева жезлов. Ну, во-первых, партнер появится вот такой, который вместе с вами будет идти вперед. Во-вторых, вы раскроете в себе вот эти все качества королевы жезлов, твердость, настойчивость, уверенность в себе. И вот эта ваша энергия, она зря не пройдет, вы добьетесь результата. Королевы без финансов не бывают. И для вас прозвучит вот этот горн, ангел, хранитель,
который выведет вас в зону успеха. Пустые надежды, милые друзья. Ой, творческий проект, развитие, раскрытие. И вы знаете, вы захотите вот понаслаждаться вот этим творческим моментом. Но здесь вот такой рост идет, рост, развитие. Возможно, вам предложат должность, возможно, карьерный рост идет. А вы захотите заниматься вот своим творчеством. Не зря у вас тут Луна вышла, у вас вызревает ваш творческий проект. И здесь уже вы на коне, и здесь уже вы рыцарь. То есть все-таки идет у вас рост. И развиваете вы этот творческий проект, развивайте его дальше. Но вы-то несете еще массу других обязанностей. Поэтому пока пустая надежда. Новая волна. Девятка мечей, волнение, переживания и страхи. Очень много обязанностей. Я возьму сейчас еще одну карту. Вы хотите учиться, я вам хочу так сказать. Вы открывать хотите новый проект, и вы хотите раскрыть и повысить свои знания, раскрыть себя в этом направлении. В чем-то хотите поставить точку, но вы боитесь уйти вот из какого-то проекта, вы боитесь уйти с работы, а вам нужно начинать этот проект, вам нужно, вот здесь карты вам говорят, получайте информацию, находите место, где вы можете подучиться, повысить и раскрыть и развить свои знания. И наступит момент, когда вы начнете свой проект, однозначно. А сейчас вы переживаете, но я вам хочу сказать, ни один из этих мечей, они не касаются вас. Это только надуманные мысли. Это только ваши внутренние сомнения, переживания и страхи. Просто нужно выспаться и взять несколько дней отдыха. Идет очень большая перегрузка вас. Десятка жезлов, здесь королевский стан, здесь колесница, рост, развитие. И вот события будут происходить быстро, потому что тут есть высший суд, ангел трубит, нужно будет принимать решение. Здесь колесница, статус повышается, и вы растете и развиваетесь, возможность переезда с вашим дальнейшим ростом, тоже, да, карьерным, кстати говоря. А у вас еще есть желание вот творческого проекта. То есть тут вот многозадачность какая-то у вас идет. Романтические отношения. Вот в романтических отношениях все прекрасно. Вас слышат, вас чувствуют, вы влюблены, и вы понимаете, что в этом ваша сила. Вы поддержаны партнером, вам признаются в любви, вы наполнены этой любовью, и у вас бесконечные перспективы. Вот в этом ваша поддержка, милые скорпионы. В чувствах, которые рядом с вами проявляет ваш партнер. И появление партнера, если у вас нет такого партнера, у вас появляется человек очень творческий, очень эмоциональный, очень душевный, духовный, который будет вам вот как опора, как место силы. Любые пажи – это место силы, а здесь сила ваших эмоций. И это новое знакомство, тоже да, творческое очень, кстати. Окончание ваше в этом месяце будет в получении результата. Но результат у вас будет. Все ваши труды увенчаются наградами. Вы получаете по достоинству, вы получаете результаты, и вы будете очень рады. Вот по справедливости будете получать. Но это старший аркан и высшие силы с вами, милые мои, дорогие скорпионы. Радость. Ой, открываются бесконечные возможности. Вот одолеваете вы все-таки свои страхи. Я очень рада, что вышла эта карта. Карта сила, старший аркан, Вселенная с вами. Я очень рада, что есть поддержка. Вы невероятно трудоспособны, поэтому Вселенная все это видит. И вот эти страхи вы обуздываете. И открываются возможности, милые скорпионы. Вы можете позволить себе начинать действовать и работать в любом направлении. У вас будет хватать энергии. И вы обретаете внутреннюю силу. Вот это очень важно. Вас уже никто
не переубедит, и вы не свернете со своего пути. Опора февраля для вас. Ой, какая карта великолепная. Вы идете к своей мечте, вы исполняете свое вот какое-то желание, исполняете свое намерение. И оно очень чистое, как эта звезда, милые скорпионы. И вы знаете, вот ой, я даже не знаю. Вы знаете, вы будете ощущать настолько поддержку Вселенной, настолько вы будете ощущать внутреннюю веру в то, что вы идете в своем направлении, и вы достигаете, наверное, вот той своей мечты, той своей звезды, которую когда-то поставили перед собой. Вот да, мечту выстроили, и, возможно, некогда было этим заниматься, и вот наступает этот момент. Вообще, я вам хочу сказать, впустите в свою жизнь успех. У вас есть колесница и карта звезда, и карта сила, ну, заходит успех в вашу жизнь, и успех именно лично ваш, не коллективный, не общественный, а именно лично ваш. Вы раскрываете все-таки свой творческий потенциал, и вас признают, это признание, оценка вас по достоинству. Подарок февраля. Король мечей. Очень серьезный и важный покровитель и консультант. Руководитель, преподаватель, юрист. Человек, который обеспечит вас документами, знаниями, уверенностью в том, что вы идете правильным путем. Поддержка документальная, финансовая, информационная. Вот такой вам будет от Вселенной дан партнер. И можете опереться на его советы. Он выведет вас в зону успеха. Итог. Магическая сила, старший аркан, и вы открываете в себе безграничные возможности. Вообще Вселенная дает вам эту уверенность в себе. Вот раскрываете вы в себе каждый из этих вот инструментов, находите в себе, и открываются бесконечные возможности. Обратите внимание, мои милые, хорошие скорпионы, посмотрите, есть две карты со знаками бесконечности. Вот вам обязательно нужно воспользоваться, конечно же, вот этой подсказкой Вселенной и до конца использовать все ваши возможности. До конца. И, конечно же, посмотрим совет Вселенной. Посмотрим совет Вселенной. Ой, еще один старший аркан. Хочу вам вот так, чтобы вы могли максимально видеть. Вы знаете, несмотря ни на какие ограничения, несмотря ни на какие сложности, отшельник несет вот свет своей души. Делитесь этим светом с миром вокруг вас. Вы обязательно привлечете к себе тех людей, которым вы интересны, которые вас ценят, которые вами дорожат, которые будут оценивать вас по достоинству, оценивать всю силу вашего духа, потому что вы прошли очень сложный путь. Отшельник просто так, он шел через холод, через ограничения. И тем не менее, он сохраняет свет вот этой своей души. Наполняйте вот этим светом мир вокруг вас. И будьте бесконечно вот достойны, бесконечно достойны тех благ, которые вокруг вас появляются в течение февраля. Потому что вы, как никто другой, переживаете все трансформации, переживаете все перемены внутри себя. Вы вот пришли в этот мир для вот этой проработки своей души, и вы сохраняете вот эту свою душу,
и наполняйте светом своей души мир. Это очень волшебная карта. Я ее очень люблю. И самое главное, здесь еще, знаете, делитесь тем, что вы знаете с миром. И обязательно накапливайте еще знания в себе. То есть продолжайте учиться, продолжайте искать источники знания, источники информации. Вы в этом плане бесконечно талантливы. И вот это и есть ваша сила, свет вашей души. Я вас всех очень оберегаю, люблю. Подписывайтесь, ставьте лайки, приходите на расклады. Рада, что вы со мной. Есть второй канал Хитлайн Тарот Лов. Посещайте его, там много раскладов на отношения, на чувства, на взаимодействие с своими партнерами. Ваши подписки, лайки, донаты, ваши комментарии бесценны. Канал растет, и вы — это самое главное достояние канала. Я рада, что вы со мной. Любите, берегите всех, кто любит вас. Всем пока-пока.